Вчера, 11 числа, приблизительно 17 часов вечера, было блокирование территории советской балки, воинской части А-68. Было сблокировано два КПП двумя автомобилями, значит, личным составом. Российской Федерации и э, представителей самообороны, значит, э, прибыли они к КПП и их не были предъявлены для того, чтобы воинская часть запустила на территории э, объекта для того, чтобы осуществить охрану и не допустить вытока оружия и вооружения с части. После чего было э, мною доведено людям то, что на территории объекта несется э, караульная служба. Вот э, люди находятся с оружием. И в случае проникновения на территории незаконным путем будет применено оружие. Несмотря на все, скажем так, действия, которые могут быть и провокационные, и непровокационные, постовой, который стоит на вышке, он обязан, согласно инструкции, при явном нападении на пост применить оружие. После чего люди, Сказали, мы все-таки проникнем на территорию. Ну, пожелал удачи и говорю, давайте пробуем, В принципе, были небольшие провокации. После этого спокойно уже люди э, поняли, что объект опасный. Вот, э, активизировать личный состав нет надобности. Переговоров никто не уполномочен вести. Я просто предупредил, что территория очень опасная, поэтому э, здесь я не уполномочен вести переговоры. Переговоры должны вести Но Я просто предупредил людей, чтобы уберечь, чтобы они не попали на территорию, потому что могут быть неприятности потом. И тяжелые очень сильные последствия. Сколько людей было приблизительно? Ну, приблизительно где-то в, в общей сложности на нижнем и на верхнем КП около 40 воензирных и около такой же 30-40 человек, представителей самообороны.